Здравствуйте, мои дорогие! Сегодняшний таро-прогноз мы делаем для представителей знака Козерог. И расклад мы делаем на вторую половину месяца января, а именно с 15 числа уже до конца месяца. Давайте посмотрим, что же ожидает Козерогов, какие карты вам сегодня выпадут, что же интересного у вас произойдет. Для тех знаков зодиака, которые еще не увидели свои расклады на год, не переживайте, я обязательно их сделаю, просто сейчас хочу сделать именно этот отрезок времени. На год сделаю для тех, кому еще не сделала расклады, немножечко позже. Обязательно. Я помню про них, я про них не забыла. Как только появится свободное время, я обязательно их выложу. Итак, давайте посмотрим, что же будет происходить у вас. Какие карты, соответственно, выпадут сегодня у представителей знака Козерог. Что интересного у вас произойдет. Я, кстати, напоминаю еще о том также, что вы можете подписаться на мой YouTube канал. Вы можете оставить свое сообщение или оставить лайк под этим видео, если вам расклад, конечно же, нравится. Я буду очень-очень признательна. Также можете поделиться этим видео с кем-то из своих близких, если вы считаете, что им такой расклад, возможно, подходит, что он с ними резонирует и соответствует как-то той ситуации, которая происходит, соответственно, у них в жизни. Итак, давайте посмотрим, что же происходит у козерожиков. Итак, первая карта, которую мы здесь видим у вас, это карта четверка мечей. Карта четверка мечей, которая у вас выпадает, она показывает, знаете, здесь какой-то период, возможно, паузы, может быть, отдыха. А здесь можно говорить о том, что кто-то из вас нуждается в отдыхе. Некоторые из вас, возможно, чувствуют себя довольно уставшими, измотанными, истощенными. Возможно, вы только закончили праздничный сезон, и вам хочется от этого всего отдохнуть. То есть сделать паузу, что-то обдумать. Возможно, вы столкнулись с какой-то ситуацией или с какой-то реальностью, с чем-то, с чем вам приходится здесь иметь дело, и вы как бы делаете опять-таки шаг назад, приостанавливаетесь, чтобы разобраться в ситуации, восстановиться, получить другое понимание и, собственно, понять в перспективе, что вам дальше делать в сложившейся ситуации, в которой вы здесь находитесь. Давайте посмотрим здесь, что еще у вас есть. Карта рыцаря Пентаклей, земной знак, ваша стихия. Может говорить про общение с такими, как вы, земными знаками. Это девы, тельцы или козероги. Также здесь можно говорить о том, что что-то продвигается очень-очень медленно. То есть это такой неспешный рыцарь, скажем. То есть что-то происходит немного медленнее, чем вам хотелось бы, возможно. Возможно, вы здесь как будто бы, знаете, очень осторожны, или вы здесь более внимательны к деталям. Возможно, вы здесь еще более трудолюбивы, не халтурите, не спешите, то есть не спонтанны в своих действиях, поступках, не импульсивны, но вы всегда понимаете, что вы вот такими своими действиями, методичными, спокойными придете к своей цели. То есть неспешно, не отвлекаясь, не двигаясь быстро, постепенно вы идете к той цели, которую вы себе наметили. Так что для некоторых из вас, козерога, возможно, после некоторого периода отдыха и восстановления, после того, как вы разберетесь в ситуации, вы поставите перед собой цель и определенные шаги делаете для достижения этой цели, двигаетесь вперед, но опять-таки неспешно, медленно, то есть не торопитесь. Возможно, это как-то связано с вашей работой или рассмотрением новой работы, может быть, каким-то переездом или сменой места жительства. Также здесь могут быть и задействованы и финансовые, и материальные аспекты, которые также могут здесь по этим картам, в принципе, обозначаться. Ну, давайте посмотрим дальше. Дальше паж мечей, такой сборщик информации. Вы здесь можете попытаться в какой-то ситуации разобраться в важных для вас вопросах. Возможно, здесь для вас какие-то вопросы будут морали касаться или этики. И для кого-то из вас это может возникнуть как будто бы проблемой. Вам хочется высказаться, возможно, какой-то правде или какой-то правде, которая может быть раскрыта, не знаю, как будто бы вы что-то здесь замечаете, видите какие-то детали, и вам хочется сказать правду. И, возможно, вам здесь нужно действительно принять непростое моральное или этическое решение. То есть создается такое вот впечатление здесь, что вы не спешите, не торопитесь делиться здесь какой-то информацией, какими-то сообщениями. Здесь могло что-то такое вот произойти, что затруднило восприятие этого момента, собственно, да. Давайте посмотрим
дальше туз мечей. Туз мечей — момент озарения, истины, возможно, ситуации, когда вы видите что-то свежим взглядом, видите что-то с новой перспективой, чего ранее не было, что-то, чего вы ранее не знали, чего вы ранее не видели, и это здесь в середине месяца, второй половине месяца открывается. Здесь с этой четверкой мечей вам нужно осознать, переварить эту информацию, возможно, понять ее, больше детализировать ее, разобраться с ней или справиться с этой информацией. Давайте посмотрим, что еще. Еще есть десятка мечей, соответственно. Десятка мечей. Интересное сочетание, да, такой переход карты десятки мечей и колеса фортуны, которая здесь у вас есть. Ну, в принципе, да, если говорить о десятке мечей как таковой, такое интересное сочетание. Десятка мечей, карта колеса фортуны, и потом башня с колесом фортуны. То есть здесь, знаете, как будто вот такая непростая ситуация может быть. Здесь, возможно, что-то проясняется с этим тузом мечей. Теперь у вас есть истина, у вас есть реальность, которая, собственно, позволяет вам двигаться дальше или как-то разбираться, как вам двигаться дальше. Это определенные перемены, которые вам необходимы. И эти перемены могут быть спонтанными, такими очень внезапными. Вы переживаете здесь в целом такой переходный период, период перемен. Для кого-то это болезненный период, потому что все-таки с башней это что-то такое непростое, это перемены, которые даются нелегко, это что-то очень быстрое, как крушение воспринимающееся, что-то очень интенсивное. Но также башня, она приносит перемены, которые могут вызывать еще и какой-то хаос, потрясение, часто приводит, может быть, такая перемена к разрушению или краху чего-либо, потому что когда мы нуждаемся в изменениях, что-то нужно старое разрушить, абсолютно необходимо от чего-то отказаться, очиститься и начать что-то новое, да, как будто построить нечто новое на старом фундаменте, то есть что-то вот снести, поменять, да, немедленно причем, потому что здесь все-таки карта башня. Так. То есть что-то как будто нужно выбросить, не знаю, что-то выбросить и на этом месте построить что-то новое, что-то лучшее. То есть это то, что происходит по этой карте башня. И вам здесь приходит ясность. Да, может быть с этим тузом мечей ясность, но она такая нелегкая. То есть вы себя можете чувствовать преданными или глубоко обиженными, может быть, получившими удар в спину. Но также десятка, она символизирует завершение цикла и приход к более какому-то, может быть, сложному, болезненному пониманию, осознанию и принятию того, что, в общем-то, все уже вот свершилось, что хуже уже не будет, и что это уже в прошлом, что это уже произошло. У вас есть определенная здесь ясность для того, чтобы двигаться дальше. И колесо фортуны показывает, что это событие, на которое, вы как бы не могли повлиять. То есть это период вашей жизни, какая-то кармическая ситуация, которая вот она произошла, вы не могли на нее повлиять, вам нужно здесь остановиться, восстановить силы, разобраться со своими мыслями, то есть сделать определенную паузу. Поэтому здесь, собственно, есть эта четверка мечей, которая говорит об этой паузе, этой остановке для вас и необходимости не торопиться со своими решениями или своими действиями. Давайте посмотрим дальше, что же здесь еще может быть. У вас есть двойка мечей, у вас есть карта правосудия, да, карта четверка мечей. То есть здесь можно в целом говорить о том, что вот этот вот туз мечей, опять-таки с двойкой мечей. Возможно, вы оказались на распутье, и что же вам делать, собственно, да, в этой ситуации? Вы как будто чувствуете в тупике себя, и вам нужно принять непростое решение, или, может быть, несколько непростых решений. Некоторые из вас могут испытывать некоторое нежелание и сопротивление по поводу того, чтобы всерьез осмыслить то, что вам стало известно, то, что, возможно, вы здесь узнаете. И вам здесь нужно разобраться, что вам делать, собственно, с этой ситуацией. Вам предстоит какой-то сложный выбор. И, возможно, некоторые из вас, по крайней мере, на какой-то небольшой период времени, на короткий период времени не захотят на это обращать внимание, не захотят на это смотреть, потому что вот у нее завязаны глаза, закрыты глаза, да, как будто бы она себя ограждает и защищает
от изменений, которые происходят, потому что вы как будто бы откладываете здесь решение, но это может усугубить ситуацию. Поэтому, ну, вот здесь, вот знаете, вам опять-таки нужно руководствоваться больше интеллектуальным подходом, основываться на фактах, на правде, возможно, и не позволять импульсивным, спонтанным каким-то вашим решениям давлеть над вами, то есть диктовать вам условия. Возможно, поэтому, да, опять-таки нужно сделать шаг назад, отступить, чтобы понять, что правильно, что нет. Вам нужно придерживаться правильного пути, даже если ваши эмоции подсказывают вам сделать что-то другое, иное, но вам нужно действовать честно, прозрачно, из принципов морали, этики, может быть, да, потому что здесь что-то может касаться юридической ситуации. Также есть 4 пентаклей, да, то есть она показывает, что вы можете крепко держаться за какие-то финансовые или материальные вопросы, что бы ни случилось. Возможно, вам здесь нужно будет даже где-то на чем-то сэкономить, возможно так, но при этом создается впечатление, что из-за того, что произошло с этой вот 10 мечей, с этой башней, это такое довольно сложное сочетание, но вы переживаете период, когда вам нужно делать выбор, и эти перемены происходят, и в то же время возникает желание удержать что-то ценное для вас, что-то, что дает ощущение стабильности, на чем вы прочно стоите, как будто, да. Это часто касается или финансовых, или материальных благ, возможно, ситуации, когда вы защищаете свои чувства, свои, да, свое сердце, свои эмоции какие-то. Но в эту минуту, вот именно в этот период, в этот миг вы как будто бы делаете шаг назад и оцениваете ситуацию, пытаетесь разобраться, собственно, спокойно, без каких-то эмоций, бури эмоций, как вам действовать дальше. А затем появляется возможность это двигаться дальше. Может быть, найти работу или трудоустроиться для кого-то, у кого есть необходимость в этом, в каком-то финансовом, да, вопросе, возможно, продвинуться в решении, ну да, то есть принять какое-то решение, которое позволит продвинуться вам в плане там зарабатывания денег, какой-то работы, если вам нужно поменять работу, да, допустим, если вы по башне, допустим, теряли что-то связанное с заработком, к примеру. Так, давайте посмотрим, что еще. И карта Страшный суд есть, карта Колесница. Карта Колесница, 6 жезлов. То есть вы, скорее всего, принимаете решение. Вы не позволяете этой башне вас сломать. Возможно, она сбивает вас с ног, но вы не позволяете себя сломать. И вы обязательно поднимаетесь над этой ситуацией и сможете как будто бы переродиться, возродиться, воскреснуть, знаете, во всем происходящем, потому что вы как будто бы, ну, определенно, да, находились в состоянии вот разрушения башни, и какие-то значительные перемены в жизненном пути здесь происходят, и шаг за шагом вы решаете, что вы будете дальше делать. То есть вы сосредоточиться пытаетесь на главном, как вам двигаться вперед. Вы не прячетесь, вы не уходите от принятия решения, вы все-таки его принимаете, да? Паж мечей, вы, наблюдая за ситуацией, оцениваете ситуацию, вы говорите людям правду, вы говорите, что вы думаете по этому пажу мечей. Так, по пажу мечей, карта Колесница. Давайте еще 7 мечей, 5 жезлов. Опять-таки, возможно, что-то касается честностью в отношениях, возможно, здесь что-то, что вы видели, или какие-то возникают разногласия, споры из-за чего-то скрытого или из-за какой-то лжи, может быть, из-за какого-то обмана или коварства возникает какой-то, опять-таки, конфликт или разногласие. То есть узнаете что-то, касающееся какого-то обмана, не знаю, лжи, предательства, как это к вам может относиться. Может быть, это касается отношений. Опять-таки, этическая дилемма. Стоит ли высказываться, стоит рассказывать, что происходит или нет, стоит говорить о своих чувствах или нет. То есть что-то вот такое могло происходить, и как внутренний какой-то конфликт борьбы вашей внутренней. Стоит ли распространять какие-то сплетни или какие-то слухи, возможно, ну, вот, да, какое-то такое ваше внутреннее переживание по этому поводу и какая-то внутренняя дилемма. Может быть, о каких-то вещах вы узнаете, которые за вашей спиной происходят, которые разбивают вам сердце, и это действительно может выбить у вас почву из-под ног, когда вы понимаете, что вас кто-то обманывает, да, и вы можете здесь принять очень твердое решение
решение это не скрывать, сказать о том, что я знаю, я это вижу, да, не стоит меня обманывать, если это касается отношений, допустим, и вы продолжаете двигаться дальше, двигаться вперед, потому что есть колесница, есть шестерка жезлов, то есть вы все равно поднимаетесь над этой ситуацией, идете дальше и продвигаете себя к победе, к величию, к какому-то восстановлению, как феникс из пепла, то есть по возрождению карты, по страшному суду. То есть вы как будто бы воскрешаетесь, восстанавливаетесь в этой ситуации. Давайте посмотрим еще, что здесь есть. На самом деле интересно, потому что есть рыцарь мечей, есть солнце, то есть опять-таки говорить правду, узнав правду, прояснив какую-то ситуацию, то есть вы снимаете с себя определенное бремя, вы как будто бы проявляете то, что раньше было скрыто, и это делает возможность, да, какую-то дает вам завершить цикл полностью, позволит начать новое путешествие, может быть, совершенно новую главу колесницы. Вы двигаетесь к этой главе. Здесь есть туз пентаклей, может быть, это новая работа, это переезд с колесницы, это смена места жительства, то есть какое-то невероятно сильное изменение, которое, собственно, у вас здесь происходит именно в этой второй половине месяца января. Итак, дорогие мои, подписываемся, кто еще не подписался. Буду очень рада новым зрителям, новым подписчикам. Пишите ваши комментарии, насколько этот расклад перекликается с вашей ситуацией, насколько он с вами резонирует. Опять-таки, я напомню, возможно, эти события еще не произошли, потому что это с 15 числа, но у кого-то уже могут они, собственно, происходить, у кого-то уже это может случиться. Ну, пишите, буду очень-очень рада почитать ваши отзывы. До скорого, берегите себя и берегите своих близких.